Klausimas. Kaip slaptosios tarnybos įvairiose šalyse organizuoja neteisėtą totalų piliečių sekimą ir nutaikymą į pavienį individą? Amerikietė demaskuotoja Sabrina Welles pasakoja apie tai savo 2022 m. vasario vaizdo įraše. Nuorodą į jį pateikiu šio savo video aprašyme žemiau. Sabrina Welles teigia, jog dar vaikystėje jinai pati buvusi toks žmogus taikinys, targeted individual, kadangi jos tėvai, kaip jį teigia, patys kariškiai, sutiko, kad su ją ir kitais vaikais būtų eksperimentuojama, kaip jie pakelė totalų sekimą. Paskui Sabrina Welles pati dirbo karinėje gamykloje, vyriausiojų inžinieriumi ar tyrėjų jauname amžiuje, kol nutarė tapti demaskuotoje. Amerikoje tai vadinasi whistleblower. Buvęs slaptųjų tarnybų darbuotojas aliarmo švilpuką pučias, demaskuojantis tos tarnybos piknaudžiavimus. Toks pilietiškumo laipsnis rytų Europoje yra visiškai neįmanomas. Pakomentuosiu schemą, kurią Sabrina Welles pademonstravo minutėje 15:16. Štai čia yra daug žmonių, gyventojai. Tarkime, kad štai šitas žmogus kažkuo, nesvarbu kuo, patraukė slaptųjų agentų dėmesį. Jie praneša apie jį savo operatyvininkui, taip kad anas motyvuojasi su slaptosios tarnybos vadovybės sankcija pradėti to žmogaus neteisėtą nuolatinį sekimą. Pats patikimiausias sekimo būdas remiasi biologiniu principu, sekamas pats žmogaus taikinio organizmas. Kiekvieno žmogaus kūnas paleidžia individualų elektromagnetinį spinduliavimą, taip pat ir kiekvienas pats menkiausias jo organas su savo mikrodažniu. Iš jų svarbiausiai, anot Sabrinos Welles, yra du išskirti raisvais spinduliais. Visa tai sudaro žmogaus biolauką arba aurą. Žmogaus kūno kiekvienoje dalelėje yra dezoksiribonukleininė rūgštis, DNR, su savo dominuojančiu spinduliavimu. Štai tos DNR visų pirma ir ieško slaptoji tarnyba. Tam reikia kaip nors gauti to žmogaus taikinio bent gabalėlį biologinės medžiagos. Tam tikslui operatyvininkas įpareigoja vieną iš savo agenčių medicinos slaugytojų tarpę, na kad ir Vilniaus centro poliklinikoje, kur aš vaikštau, kokiu nors pretekstu gauti to žmogaus kraujo mėginį arba šlapimo išmatų, bet kurių gleivių. Arba jeigu jo būtas lieka tuščias, kad ir užrakintas, kad agentas įeitų ir paieškotų plaukelių, pleiskanų, nagų atkarpų, tarkim šiukšlių dėžėje, seilių, snarglių, spermos likučių. Iš jų bus išskirta DNR, ištyrinėta ir tarnaus švyturėlių. Viršuje dešinėje pavaizduotas radaras, kilnojamasis ant mašinos, bet nebūtinai. Kognityvinis radaras, kognišanta reiškia pažinimas. Kognityvinis tai pažįstantis radaras, mokantis savo spinduliuotę atpažinti individualų objektą kitų panašių tarpę. Šiuo atveju biologinį pagal jo DNR mikrodažnius. Radaras yra taip užprogramuotas dirbtinio intelekto dėka. Prieš 10 metų ir vėliau kelis kartus susirašinėjau su garsiaja amerikietė demaskuotoja Giuliana McKinney, dėja mirusia 2023 metais, kuri yra visų elektromagnetinio kankinimo demaskuotojų pirmeivė, pradėjusi daugiau nei prieš 30 metų. Tris jos elektroninius laiškus apie radarą ir sekimą aplamai persirašiau sau ant popieriaus, kad Lietuvos saugumiečiai negalėtų jų ištrinti kompiuteryje ir kad galėčiau nešioti su savim išeidamas iš buto, kad jie nepavogtų jų iš buto. Išverčiu. 2014 metų gegužės 27 Giuliana McKinney atsakė man. Elektroninis nutaikymas vyksta kilnojamaisiais siųstuvais, kuriuos kontroliuoja kompiuteriai. Jie gauna maitinimą iš elektros tinklų, iš visos energetinės sistemos. Mano pastaba, vis tik tai kilnojamieji galbūt turi savo generatorių. Naudojamieji dažniai tai mikrobangų bei milimetrinio bangų diapazono, gigahercų diapazone. Šie dažniai lengvai prasiskverbia per sienas. Jie naudojami radarams, radiobangom bei infraraudonam spinduliavimui. Be to, būdami kilnojamieji lengvai instaliuojamieji namuose arba gretimose patalpose, elektroniniai siųstuvai gali būti pritvirtinami prie elektros linijų palei gatves ir prie mikrobanginės komunikacijos bokštų, mobilaus ryšio bokštų,
Pastaruoju atveju jie valdomi nuotoliniu būdu, matomai iš centralizuotų bunkerių. Elektroniniai siųstuvai dažnai tvirtinami šalia vaizdo stebėjimo kamerų, esančių gatvėse bei komercinėse ir kitose viešosiose patalpose. Kosminiai palydovai nėra naudojami nutaikymo tikslais, paprasčiausiai dėl to, kad elektromagnetiniai dažniai išsisklaido ilguose nuotoliuose nuo siųstuvo. Dėl to negali būti reikiamai sufokusuoti. Palydovus naudoja pasyviam atvaizdavimui. Mano pastaba, skirtingai nuo kognityvinio radaro, kuris susiranda reikiamą taikinį. Kilnojamiems siųstuvams efektyviausi naudojimo nuotoliai yra mažiausiai 100 futų, tai yra 30 metrų, o jeigu jie yra ant mobilaus ryšio bokštų, tai iki 10 mylių, tai yra iki 16 km. Taip pat naudoja akustinius dažnius. Taip šitos operacijos gali pažeisti smegenis, tai sukelia haliucinacijas. Elektroniniai dažniai mikrobanginėme ir milimetrinėme bangų gigahercų diapazone tikrai gali sukelti skausmą. Tam tikros programos leidžia nuskaityti pasąmoningą šneką. Tuo paaiškintinas atsirandantis įspūdis, neva tie niekšai gali regėti žmogaus taikinio akimis. Kitos programos siunčia balsus į kaukolę, sutrumpintai voice to skull, balsas į kaukolę. Prieš 25 metus aš eksperimentavau su tuo ir užblogavau, parašė Giuliana McKinney. Tų pačių 2014 metų gegužės 30 ji rašė, pinhole cameras, kamera obscura, tai nebe elektroninis, bet tiesiog optinis prietaisas, gali būti itin maža ir lengvai įmontuojama į tinką, į knygos viršelį, ant užuolaidų, bet kur. Vėlgi, rekomenduoju jums pačiam paieškoti internete technines specifikacijas. Užfiksuoti, kad jūs savo bute prieinat prie lango, kamera nereikalinga. Ta gali užfiksuoti paprastas jutiklis, nutaikytas į jūs iš toli. Jūsų buvimo vieta gatvėje be abejonės lengvai atrandama standartinėmis vaizdo stebėjimo kameromis, pritvirtintomis prie šviestuvų ar stulpų visame mieste. Patariu tiesiog nekreipti dėmesio į tas taktikas. Mano pastaba, nežadu pasiduoti. Pagaliau 2015 metų sausio 5 Giuliana McKinney atsakė man taip. Nelaikau teiginio apie elektroninį kamavimą iš kosminių palydovų bent kiek teisingu. Mūsų atmosferos struktūra kliūdo sufokusuotam nutaikymui. Visa, kas reikia, yra energijos šaltinis, būtent šalies energetinė sistema. Elektromagnetiniai dažniai gali būti labai sufokusuoti, antai kaip policinio radaro. Tas pat ir dėl mikrobangų. Taikinio atvaizdavimas daromas su radaru, perteikia masę, tankį, akustiniais dažniais, perteikia kvėpavimą, širdies plakimą ir infraraudoną spinduliuotę, tai žmogaus kūno išskiriama šiluma. Atitinkamas kompiuterinis algoritmas pertvarko duomenis gautas per šias sistemas į atvaizdą naudojamą nutaikymui. Jeigu pastudijuotumėte Active Denial Systems, aktyvaus paneigimo sistemas, mano pastaba, tai patranka panaši į radiolokacinį radarą, paleidžiantį 95 GHz spindulį, tarkim, į aktyvistą minioje, kad ją paneigtų matomai, išsklaidytų. Tai rastumėte, jog tie kompiuterizuoti atvaizdai naudojami nusitaikymui. Būtent atvaizdas leidžia elektroninių ginklų operatoriams susifokusuoti tik ant vieno žmogaus, o esantieji šalia nenujaučia, kas vyksta. Siųstuvai gali būti kilnojamieji, kaip radarai ir aktyvaus paneigimo sistemos, arba laidiniai mikrobanginių ryšių bokštuose, arba juos galima pritvirtinti prie elektros linijų bei stulpų ir prie stebėjimo kamerų viešosiose bei privačiose patalpose. Kilnojamasias sistemas naudoja gretimose patalpose, būtuose, namuose, jų dažniai prasiskverbia per sienas. Vėlgi, visa tai reikalauja energijos iš elektros tinklų. Žmogui sukeliami padariniai varijuoja nuo mikroskopinių, lengvas niežulys ar nudegimai, iki smarkių skausmų visame kūne. Dažnių fokusui ir amplitudijai esant pakankamai intensyviems, gyvybiniai organai gali būti pažeisti ar sunaikinti. Mano pastaba. Radarų ar kamerų gaunamas atvaizdas gali būti per daugelį pakopų retransliuojamas, kad ir į kitą pasaulio galą. Savo video paskaitos minutėje
21.06 Sabrina Wellis rodo schemą, kaip medicinos įranga veikia žmogaus organizmą. Nemažai medicinos prietaisų veikia kaip radaras. Vadinasi, kaip ir kognityvinis radaras gali būti ginklu. Aparatūra kontroliuoja ir padeda gydyti gyvybinės funkcijas. Kvėpavimą, elektrokardiogramą, rūgštingumą ir šarmingumą, gliukozę, klausą, pagalba neįgaliesiems, raumenų įtampos monitoringas, kalbos sutrikimai, dirbtinės rankos, judesių sutrikimai. Tačiau kiti gydytojai su analogiška aparatūra daro štai ką sveikiems žmonėms. Kvėpavimas periodiškai apsunkina kvėpavimą, imituoja dusulį. Širdies veikla, kraujagyslių sistema gali trikdyti širdies ritmą, sukelti kraujagyslių spazmą ir mirtį, ar sutrikdo rūgštingumo ir šarmingumo santykį, nežinau, ar veikia gliukozė kaip nors taip pat. Klausa, balsas į kaukolę, jau minėta, ištaria pavienius žodžius, tarsi užuominas, kartais pravardžiuoja. Pagalba neįgaliesiems, raumenų įtampos kontrolė sukelia raumenų spazmas. Kalbos sutrikimai sutrikdo kalbą. Prastas rankų valdymas, sutrikdo rankų judesius. Taigi taip tie sadistai išsigimėliai gadina sveikiems žmonėms sveikatą ir stebi tai. Konkrečiau apie nutaikymo prietaisus bei tipus. Kiekvieno radaro šerdis yra šis prietaisas magnetronas, tai mikrobangų generatorius arba siųstuvas. Štai kaip atrodo kognityvinis radaras sukonstruotas Izraelyje. Kilnojamas. Veikimo nuotolis iki 15 km. Atskiria pavienių objektų spinduliavimą. Taigi jeigu kas mano, jog į jį nesitaikoma, o į kažką kitą ir jam niekas negrėsia, jisai klysta, jis jau yra užfiksuotas. Kiaurai sienas skenuojančiais radarais, slaptosios tarnybos įžuliai panaikino žmogaus teisę į privatumą. Jų pasaulyje yra daug modelių, nuo didelių iki visai mažų. Štai kaip rodo judėjimą už sienos Masačusetso technologijos institute sukonstruotas radaras. O štai šitaip operatyvininkai mato jūs aerouoste arba bet kurioj kitoj viešoj vietoj. Dujinė patranka. Infragarsinis šautuvas širdies veiklos sustabdymui bei kitkam. Reikia nepamiršti įvairių šalių vyriausiosios sadistus bei atsakingus už visus nusikaltimus. Nikolajus Patrušovas, Rusijos Federacijos saugumo tarybos sekretorius, atsakingas už totalinio sekimo sistemos suformavimą Rusijoje už masinės ir už individualias žmogžudystės. Aleksandras Bortnikovas, Rusijos Federacijos federalinės saugumo tarnybos direktorius, atsakingas taip pat už neteisėto masinio sekimo organizavimą už elektromagnetinį kankinimą. Vladimiras Kolokolcevas, Rusijos Federacijos vidaus reikalų ministras, atsakingas už visas praktinės priemonės, vykdant tuos nusikaltimus.
Tačiau Rusija jau beveik ir neslėpia, kad ji yra dabar jau fašistinė diktatūra, grėsinti visai demokratiniai civilizacijai. O kas yra štai šitie, kurie daro beveik tą patį, tik provinciniu masteliu, su gražiomis Europos Sąjungos, demokratijos, NATO vėliavomis? Darius Jauniškis, Lietuvos Respublikos valstybės saugumo departamento direktorius, atsakingas už neteisėto totalinio sekimo sistemos tobulinimą, už žmogaus teisių naikinimą, už elektromagnetinį kankinimą, psichologinį terorą. Arūnas Maskoliūnas, Lietuvos kriminalinės policijos biuro viršininkas, atsakingas už praktinį neteisėto sekimo ir teroro vykdymą, už elektromagnetinių priemonių taikymą prieš civilius. Elegijus Paulavičius, Krašto apsaugos ministerijos antrojo operatyvinių tarnybų departamento direktorius, atsakingas už tą patį, už karinių elektromagnetinių priemonių taikymą prieš civilius. Jungtinių Amerikos valstijų gynybos sekretorius arba ministras Lloydas Austinas, atsakingas už tai, kad daugybėje federalinių ir korporacinių laboratorijų konstruojami kariniai elektromagnetiniai ginklai yra masiškai taikomi prieš Amerikos piliečius, prieš tūkstančius žmonių taikinių Jungtinėse valstijose. Christopher Wray, Jungtinių Amerikos valstijų federalinio tyrimų biuro direktorius. Pagrindinis atsakovas už totalinio sekimo sistemos Jungtinėse valstijose tobulinimą. Reikia atsižvelgti į tai, kad kiekvienos valstijos valdžios turi labai didelę autonomiją tvarkytis valstijoje, kaip joms patinka. Demaskuokim sadistus ir vilkolakius. Ačiū, kad žiūrėjote, dalinkitės mano kanalu. Вопрос. Каким образом секретные службы любой страны организуют незаконное тотальное наблюдение за гражданами и нацеливание на отдельного человека? Сабрина Уэллис, американская разоблачительница, рассказывает об этом в своем видео от февраля 2022 года. Ссылку я даю в описании к этому своему видео. Сабрина Уэллис говорит, что она в детстве уже была таким человеком-мишенью. Английский термин «targeted individual» неправильно переводится как «целевой человек». Надо переводить «человек-мишень». Так вот, она была еще в детстве человеком-мишенью, потому что, по ее словам, ее родители, оба военные, дали согласие на то, чтобы над ней и другими детьми производились опыты по тотальному слежению. Как они на это будут реагировать? Потом Сабрина Уэллис сама работала на военном заводе главным инженером или исследователем в очень молодом возрасте, а потом решила стать разоблачительницей, английский термин whistleblower, то есть в свисток тревоги свистящий. Так в Америке называют бывших работников секретных служб, которые разоблачают злоупотребление, а то и преступления этих секретных служб. Такой уровень гражданственности в Восточной Европе невозможно себе представить. Покомментирую схему, которую Сабрина Уэллис демонстрирует с минуты 15-16 своего видео. В левом нижнем углу фигурки это много людей, население. Предположим теперь, что вот этот человек по какой-то причине, совершенно неважно какой, может быть любая, попал в поле зрения секретного агента или агентов, или агента женщины, который доложил о нем своему оперативнику и замотивировал оперативника тем или иным способом, по той или иной причине, неважно по какой, установить за этим человеком незаконное круглосуточное наблюдение. Для этого оперативник получает санкцию от руководства своей секретной службы. Самый надежный вид наблюдения – это биологический, то есть наблюдение за самим организмом человека. Весь организм человека и даже самый мельчайший его внутренний орган испускает электромагнитное излучение на разных микрочастотах. Они в целом образуют биополе организма или его ауру. Наиболее важными из частот являются две, по утверждению Сабрины Уэллис. Они выделены розовыми линиями. Тут надо добавить, что в каждой частице биологической ткани человека имеется его индивидуальная ДНК, то есть дезоксирибонуклеиновая кислота, со своим постоянным излучением. Вот эта ДНК прежде всего и заинтересовывает секретную службу, потому что это излучение должно будет служить маячком для улавливания организма человека.
Для изучения ДНК человека секретная служба должна получить хоть частицу биологической ткани этого человека. Для этого оперативник поручает одной из своих женщин-агентов, медсестер или лаборанток в соответствующем медицинском учреждении, ну вот хотя бы в Вильнюсской центральной поликлинике, которую я посещаю, поручает ей под каким-либо предлогом получить маленький образец, желательно крови или мочи, кала. Или можно иначе. В отсутствие человека в квартире, хотя она и заперта, агент может войти и поискать, допустим, волоски, перхоть, обрезки ногтей в мусорной корзине, могут быть остатки слюны на чем-нибудь, слизи, спермы, любых выделений. По этим образцам устанавливается излучение ДНК. В правом верхнем углу схемы Сабрина Уэллес изобразила когнитивный радар. Cognition – это познание, радар, умеющий познавать или распознавать, а не просто охватывающий все объекты. Радар мобильный, помещенный на автомашине, но не обязательно. Радар посредством искусственного интеллекта настроен на частоту ДНК данного человека, который уже стал человеком-мишенью, и улавливает это излучение. Около букв RF – Radio Frequency – радиочастота. Слово SYNC означает потопление, погружение. Радиочастоты радара встречают излучение человека и утопают в них, как бы. Или наоборот, так я понимаю. Поскольку частоты радара и ДНК человека-мишени совпадают, то испускаемый радаром импульс может стать оружием. Теперь о когнитивном радаре. Это переписанные моей рукой на бумагу выдержки из электронных ответов мне, знаменитой американской разоблачительницы Джулианны МакКинни, касающейся радаров. Среди американских разоблачителей, висселблоуэров, она является первопроходцем, начала разоблачение электромагнитного оружия более 30 лет назад. Я переписал ее ответы себе на бумагу на случай, если литовские секретные службы стерли бы их в моем компьютере. А теперь я даже не знаю, сохранились ли они. И чтобы я мог их брать с собой при выходе из квартиры, чтобы они не выкрали их из моей квартиры. Зачитаю по-русски. Итак, 27 мая 2014 года Джулианна МакКинни ответила мне. Электронное нацеливание происходит посредством переносных передатчиков, которые контролируются компьютером, имеется в виду искусственный интеллект. Используемые частоты – это частоты диапазона микроволн и диапазона миллиметровых волн в гигагерцах. Эти частоты легко проникают сквозь стены. Они используются для радаров, радиоволн и для инфракрасного излучения. Кроме того, будучи переносными, электронные передатчики легко инсталируются в домах или в смежных помещениях. Также их можно прикреплять к электрическим линиям вдоль улиц и на башнях микроволновой коммуникации, то есть на вышках мобильной связи. В последнем случае они управляются дистанционно, то есть, видимо, из централизованных бункеров. Электронные передатчики часто устанавливаются рядом с камерами наблюдения, находящимися на улицах и в коммерческих и других общественных помещениях. Космические спутники не используются для нацеливания, просто потому что электромагнитные частоты рассеиваются на длинных расстояниях от передатчика, поэтому не могут быть должным образом сфокусированы. Спутники используются для пассивного изображения. Мое замечание. В отличие от когнитивных радаров, которые сами находят цель. Переносные передатчики наиболее эффективно действуют на расстоянии как минимум 100 футов, то есть это примерно 30 метров. А если они находятся на башне мобильной связи, то до 10 миль, это примерно до 16 километров. Также используются акустические частоты. Да, эти операции могут повредить мозг. Это вызывает галлюцинации. Электронные частоты в микроволновом и в миллиметровом гигагерцовом диапазоне действительно могут вызывать боль. Определенные программы позволяют считывать подсознательную речь. Этим объясняется возникающее ощущение, как будто те подлецы могут смотреть глазами человека-мишени. Мое пояснение, то есть видеть то, что видит он. Но это действительно возможно технически. Другие программы посылают голоса в голову. Мое пояснение, имеется в виду в мозг голоса самих операторов, произносимые ими отрывочные слова.
25 лет назад я экспериментировала с этим и заблокировала, написала Джулиана Маккинни. 30 мая того же 2014 года она ответила: Pinhole cameras, то есть камера обскура, мое пояснение, это оптическое приспособление, может быть очень маленькое и легко вмонтируемо в штукатурку, в переплет книги, на занавеси, хоть где. Опять же, рекомендую вам самому поискать в интернете технические спецификации. Для того, чтобы фиксировать, как вы в своей квартире направляетесь к окну, камера для этого не нужна. Достаточно простого сенсора, как радар, направленный на вас издалека. Ваше местонахождение на улице, без сомнения, легко отслеживается стандартными камерами наблюдения на фонарных и иных столбах по всему городу. Советую просто не обращать внимания на эти тактики. Мое замечание. Сдаваться я не собираюсь. Наконец, 5 января 2015 года Джулиана Маккинни ответила: «Я не считаю утверждения об электронных пытках с космических спутников хоть сколько-нибудь правильными. Наша атмосфера препятствует систематическому сфокусированному нацеливанию. Все, что нужно, это источник энергии, а именно энергетическая система страны. Электромагнитные частоты могут быть очень сфокусированы, например, в полицейских радарах. То же самое и относительно микроволн. Изображение мишени достигается радаром, он передает массу, плотность. Акустическими частотами передается ритм дыхания, сердцебиение, иные жизненные признаки. И инфракрасным излучением передается теплота, излучаемая телом человека. Соответствующий компьютерный алгоритм преобразует полученные этими системами данные в изображение, используемое для нацеливания. Если вы поизучаете Active Denial Systems, буквально перевод системы активного отрицания, это пушка в форме как бы маленького радиолокационного радара, испускающая импульс в 95 ГГц по подстрекателям в толпе, чтобы толпу разогнать, получается как бы отрицание мишени, если я правильно понимаю, то вы увидите, что эти компьютеризованные изображения используются для нацеливания. Именно изображение позволяет оператору электронного оружия сфокусировать его только на одном единственном человеке, а находящиеся рядом не подозревают, что происходит. Передатчики могут быть переносные, радары и системы активного отрицания, или проводные на вышках мобильной связи, или их можно прикреплять к электрическим линиям и столбам и к камерам наблюдения в общественных и частных помещениях. Переносные системы используются в смежных помещениях, в квартирах, в домах. Их частоты проникают сквозь стены. Опять же, все это требует энергии из электросетей. Последствия для человека разнятся от микроскопических, легкий зуд или ожоги, до сильных болей во всем теле. В случае, если фокус и амплитуда частот достаточно интенсивны, то жизненные органы могут быть повреждены или разрушены. Конец записей. Но ведь и некоторые виды медицинского оборудования для диагностики и лечения тоже работают по принципу радара. На минуте 21.06 своего видео Сабрина Уэллес демонстрирует схему, на которой показывает виды помощи, оказываемой таким оборудованием. Наблюдение за жизненными функциями. Дыхание. Электрокардиограмма, работа сердца. Соотношение кислотности и щелочности. Содержание глюкозы. Слух. Помощь при ограниченных возможностях. Мониторинг мышечного напряжения, нарушение речи, искусственные руки, видимо, нарушение движения рук. Лечат врачи, а другие врачи используют аналогичное медицинское оборудование для посылки по этим же каналам импульсов, подрывающих здоровье здорового человека. Дыхание. Они могут периодически затруднять дыхание, имитировать одышку. Работа сердца. Легко вызывается инфаркт с искусственным спазмом сосудов, вот так. О кислотно-щелочном балансе не знаю, о глюкозе тоже не знаю. Расстройство слуха, голос в мозг, уже об этом говорил. Контроль за напряжением мышц могут вызывать судороги. Расстройство речи могут вызывать непроизвольную речь или непроизвольное движение рук. Это все у здоровых людей мишеней.
Теперь примеры разных видов нацеливания. Магнетрон – это сам источник микрочастотного излучения в любом радаре. Вот как выглядит переносной когнитивный радар, сконструированный в Израиле. Дальность действия 15 километров. Он выделяет разные объекты. Так что если кто-то рассчитывает, что система нацелена на кого-то другого, а не на него, то он ошибается. Это пока так, а на самом деле он уже зафиксирован. Сквозь стены сканирующих радаров в мире много разных моделей, от больших до маленьких. Одна из моделей разработана в Массачусетском технологическом институте в Соединенных Штатах. А такими вас могут видеть в аэропорту, да и в любом другом общественном месте. Пневматическая газовая пушка может стрелять из укрытия. Инфразвуковое оружие используется для остановки сердца и других преступлений. А руководят всеми этими преступлениями или покрывают их высшие государственные деятели разных стран. Николай Патрушев, председатель Совета Безопасности Российской Федерации, ответственен за создание и укрепление тотальной, тоталитарной, незаконной системы всеобщей слежки, за массовые и индивидуальные убийства, электронный террор. Александр Бортников, директор Федеральной службы безопасности Российской Федерации, ответственен за то же самое, координирует систему всеобщей слежки, тоже организатор убийств и электромагнитного террора. Владимир Колокольцев, министр внутренних дел Российской Федерации, практически осуществляет все вышеуказанные массовые преступления. Но Россия уже особо и не скрывает, что является фашистским государством. А кто такие вот эти тут в Литве, которые делают примерно то же самое, только в очень маленьком масштабе и под флагом европейской демократии? Дарюс Яунишкис, директор Департамента государственной безопасности Литовской Республики, ответственен за дальнейшее развитие незаконного тотального слежения за всеми гражданами, за психологический террор, за электромагнитное мучение. Арунас Маскулюнас, начальник бюро Литовской уголовной полиции, главный практический исполнитель незаконной тотальной слежки, физического террора, психологического террора, применения электромагнитных средств. В Соединенных Штатах секретарь по обороне Ллойд Остин, министр обороны, ответственен за то, что разрабатываемое новейшее электромагнитное оружие в многочисленных лабораториях разного подчинения массово применяется против гражданских лиц, против тысяч людей-мишеней в Соединенных Штатах. Кристофер Рэй, директор Федерального бюро расследований Соединенных Штатов, главный осуществитель системы незаконного тотального слежения в Соединенных Штатах и укрепления этой системы за применение средств электромагнитного террора. Правда, в Соединенных Штатах отдельные штаты имеют очень большую автономию, и их силовые органы могут и сами заниматься таким произволом. Что касается Агентства национальной безопасности и Центрального разведывательного управления, то они делают то же самое, но все-таки больше работают на зарубеж.
не поддаемся этим садистам и оборотням, по мере силы возможности разоблачаем их. Спасибо за просмотр, делитесь моим каналом.